Эдуард Асадов. Как избавиться от храпа. Читает Ксения Фащенко. Если дядя, или тетя, или папа будут мучить вас звуками храпа, и печально от этого всем, это ставит нам массу проблем. Как бороться, товарищи, с храпом? Можно стукнуть храпящего шкафом, можно за ногу дергать его, если он не поймет ничего. Есть возможность подействовать слухом, взять и грохнуть из пушки над ухом. Если ж дело дойдет до беды, и окажется средств этих мало, можно, сдернув с него одеяло, вылить целую бочку воды. А коль это ему не поможет, пусть клопы до костей его сгложат. А не сыщется в доме клопов, пусть легнет его стадо ослов. Стоп, друзья, только где их найти? Не волнуйтесь, мои дорогие, в этом мире есть средства иные, совершенно другие пути. Можно бросить ему на подушку 2 ужей, паука и лягушку, и вдобавок, присев на кровать, крепко пятки ему щекотать. Впрочем, есть и решительней штука — сунуть в носу крепчайшего лука, перца злого 4 стручка и 4 кило чеснока. Если ж чих храпуна не разбудит, и храпеть он по-прежнему будет, то тогда, в довершении всего, взять и с грохотом сесть на него. Впрочем, это, пожалуй, не дело. Есть куда эффективнее путь. 100 гар птичников шлепнуть на тело, а затем из кровати спихнуть. Ну а если же все бесполезно и уже невозможно терпеть, есть рецепт абсолютно железный. Самому научиться храпеть. И тогда этот дядя и папа, вдруг наморщив испуганно лоб, сам проснется от вашего храпа. Вот тогда-то он все и поймет. И тогда, и лишь только тогда, можно смело душой поручиться, что привычки он той устрашится и не будет храпеть никогда. Тишина. Постой. Ксюша, постой. Надо сказать, что за эту работу Ксюша на нашем театральном конкурсе «Свой голос» была награждена дипломом за яркое сценическое воплощение образа в номинации «Мелодия доступных слов». Так что перед вами победитель. Спасибо.